телефончик купили, телефончик на надписи написано было iPhone. Вот. Эй, ты что? Ой, я телефон не сильно разбила. Ой, он новый был. Ой, он новый был. Он 10 тысяч стоил, а я его разбила. Так, надо замести его и сказать, что я его спрятала. Где там веник? Ща я пойду. Эй, кошечка, что это такое? Почему телефон разбитый? Не знаю. Это не я. Кошка, зачем ты его на пол кидаешь? Кошка, не кидай его на пол, на. Нет. Кошка.